давайте мы просто обсудим основные моменты, которые касаются связи с общественностью, которые касаются музея. Вот, понимаете, и вы уже, наверное, это точно знаете, что музей – это такая организация, которая самым непосредственным образом связана со своими посетителями. То есть это не только функция хранения предметов, и причем мы уже с вами договорились, что ваш интерактивный дом-музей – это не совсем будет музей. Хотя, скорее всего, это будет такое хранилище информации прежде всего. Причем информации может быть даже в такой в нематериальной форме выраженной. А из материальных вещей это прежде всего, конечно, такие предметы, которые характеризуют быт, кухонную утварь, все, что связано с приготовлением пищи, скорее всего, ну, уже в прошлое время. То время, которое уже прошло, для того, чтобы можно было продемонстрировать процесс приготовления пищи ну, нашими предками, так скажем. И то, что касается вашего музея, то я думаю, здесь существует некая такая специфика посетителей, потому что наверняка мы их можем разделить на условные 2 или, может быть, 3 даже части. То есть, во-первых, посетители или такое социальное окружение музея – это сама деревня. И жители деревни, которые знают о существовании музея, в определенных условиях могут его поддержать, могут выступить участниками каких-то интерактивных мероприятий и, соответственно, являются вот такой вашей ближайшей адресной аудиторией, потому что для музея, ну и для всего, в общем-то, вашего событийного ряда очень важно вот так называемая publicity, то есть известность, репутация, которая, безусловно, сказывается из самой истории деревни. Ключевым моментом ну, вот в нашем контексте для нее является, конечно, 2014 год, когда Быги были культурной столицей финно-угорского мира. И я так понимаю, что и деятельность фестиваля, и деятельность музея, она зиждется вот на этой основе и поддерживает вот эту самую репутацию. Это то, что должно быть, по сути, перенесено на сознание всех жителей деревни. Я думаю, что это и происходит, и все бегинцы это знают и, наверное, гордятся этим событием. Второй круг вашей аудитории – это, наверное, жители района и, может быть, даже всей республики, которые в разных ситуациях, я посмотрел просто новостную ленту ваших страниц ВКонтакте, и я вижу, что это и школьники, причем ближайшие, может быть, село, Шарканы, из других каких-то сел района, из ближайших районов, которые посещают музей, ваши мероприятия, ваши интерактивные программы, и они так или иначе приобщаются, получается, к культуре своей местности, своей территории и то, что составляет их, по сути дела, собственную историю. Вот назвать их туристами, наверное, в привычном смысле будет не совсем правильно, хотя формально, наверное, это тоже туристы. И третий круг вашей потенциальной и реальной аудитории – это уже, собственно, туристы. Это может быть горожане, то есть люди, которые приезжают из городов, в том числе нашей республики, потому что все-таки городской образ жизни, он отличается от сельского, и вот тот небольшой экзотизм, который предлагает ваш музей, ваши мероприятия, для них тоже непривычны, и, соответственно, здесь они в полном смысле слова могут быть названы туристами. И в том числе, естественно, те туристы, которые приезжают из-за пределов республики, и для которых сама удмуртская культура тоже является, традиционной удмуртской культурой, является чем-то непривычным, и с чем им приходится встречаться, ну, такой непосредственно, что ли, в жизни.
И, соответственно, музей – это такая организация, деятельность которой направлена на информирование своей потенциальной и реальной аудитории о тех предметах, о тех фактах, той информации, которая у нее имеется. И, соответственно, деятельность, которую мы обычно называем пиар, а это гораздо более шире, что ли, сфера, потому что пиар, как связи с общественностью, подразумевает управление, умение, что ли, управлять информационным полем, в том числе и личным, потому что сейчас очень даже модные такие есть мастер-классы, которые предлагают такую практику по управлению собственным пиаром, то есть как себя подавать, как себя презентовать, как формировать положительное мнение о себе. И для музея это, конечно, тоже имеет очень важное значение. В силу даже тех функций, еще дополнительных, что ли, и естественных функций, которыми обладает музей. А это в том числе и формирование культурной среды территории, в которой он расположен. Вот, понимаете, наверное, вы тоже это вот в силу своей деятельности чувствуете, что фестиваль как событийное, что ли, мероприятие, оно все-таки имеет циклы своего развития, своей деятельности. И, по сути дела, для сторонней аудитории, то есть не для местного сообщества, фестиваль – это все-таки такое кратковременное событие. И мы не можем, то есть вот как люди со стороны, четко понимать и контролировать влияние вот этого события на саму жизнь в деревне, кроме понимания того, что это какая-то существенная организационная и культурная встряска. Вот в отличие от фестиваля, музей, как мы с вами говорили на вот этих семинарах, это все-таки некая организация, которая существует всегда. И, соответственно, у нее есть серьезная миссия формирования целой культурной среды территории, в которой она находится. То есть, по большому счету, исходя из репутации самих музеев, мы можем говорить вот вообще и музейной сферы, несмотря на то, что для кого-то кажется скучным, для кого-то слишком серьезным, для кого-то слишком камерным, но музей, он выступает центром притяжения и формирования вообще всей культурной среды региона. И, ну, в данном случае территории. Может быть, это в вашем случае, ну, хотя бы БГИ. Это миссия музея. Потому что даже несмотря на наличие каких-то других культурных институтов, как, ну, и вы же выполняете в том числе и функции сельского клуба, и библиотека, и школа. Это все-таки вот такие устойчивые социальные институты, которые, ну, по большому счету, имеют больше сходства с другими подобными учреждениями, существующими в других деревнях и селах, чем музей. Вот музей, он как раз в данном случае выступает своеобразной изюминкой. И, соответственно, формировать репутацию музея и музей, формирующий мнение о самой территории, это чрезвычайно важно. Вот поддерживать эти отношения и взаимно, что ли, их обогащать. Соответственно, у музея, кроме этого, кроме вот такой культурной миссии, есть еще и серьезная социальная миссия, потому что он фиксирует отношения, существовавшие, тем более раз мы говорим о кухне и о пище как одной из важнейших, что ли, функций для поддержания вот преемственности, что ли, культуры человеческого общества. Это очень важно, чтобы в самой общности, где существует музей, поддерживались вот эти вот социальные связи, причем горизонтальные социальные связи. Помните, мы с вами говорили как-то на семинаре, или, может быть, это только в нашей группе было, о том, какую роль играет местное сообщество вообще в жизни вашего фестиваля, ну и вашего музея.
И насколько я помню, не знаю, знакомы ли вы вот с этими социологическими исследованиями, которые проводили социологи Удмуртского госуниверситета, это Константин Обухов и Татьяна Владухина. Да, все-таки они, сравнивая даже вот деятельность таких национальных центров, как и в Карамас-Пельге, и у вас, и в СЕПе, замечают ну, не столь ожидаемую, что ли, вовлеченность местного сообщества в деятельность вот этих институтов, самих культурных центров. И над этим тоже нужно работать, нужно думать о том, чтобы поддерживать вот эти именно горизонтальные социальные связи, чтобы люди чувствовали взаимоподдержку, то, что как раз то, чем всегда ценилась именно деревенская община, деревенская общность, деревенская жизнь. То есть, несмотря на то, что, конечно, для нас очень важна некая такая индивидуализация, некая обособленность, возможность вырваться вот из этого, что ли, общественного контекста, для самого поддержания жизни социума и для самой жизни деревни, это чрезвычайно важно. И поэтому нужно тоже подумать вот над этим, чтобы разработать, может быть, даже целую, то, что я дальше, может быть, еще скажу, пиар-компанию, которая была бы направлена на поддержание взаимоотношений вашего музея с самим сообществом, может быть, в контексте фестиваля даже. Ну вот, кстати, среди подобных форм, которые могли бы, наверное, быть сферой совместной деятельности музея и местного сообщества, это, наверное, могла бы быть, скажем, линейка сувенирной продукции. Вот, честно говоря, я не успел заметить, как у вас это организовано. То есть вы ставили перед собой задачу, чтобы ваша сувенирная продукция имела какой-то, ну, имела и целевое назначение для определенной аудитории, и составляла как раз целую линейку. Или это немножко стихийный продукт? Как у вас это получается? Вы продаете сувенир вообще? Да, мы не успели вам показать, да? Да, вот я не заметил, вот честно говоря, вроде бы я был и в музее, и в клубе, но я не увидел вот, собственно, где там у вас вот это вот сувенирка. Как она у вас организована? Она у нас организована в библиотеке, небольшой уголок организован. И люди, местные жители, которые занимаются рукоделием, они приносят свои изделия на реализацию. И в основном это у нас, конечно же, ручной труд, ручная работа. И принимаем такие изделия, которые национальный стиль представляют. Ну, а вы как-то формируете вы заказ этот, то есть вы заказываете, например, что вы хотели видеть в качестве сувенирки, там, это, там, вот, честно говоря, если вот создавать какой-то ассоциативный ряд, а для сувенирки это же важно, чтобы была чтобы формировать впечатление и воспоминания, что ли, да, о том месте, в котором вы побывали. Вот Бык-Бык, как фестиваль, воспринимается что-то теплое, пушистое, большое, мягкое там. И по идее, наверное, вот текстильные изделия, там, вязаные изделия, вот мне кажется, более близко что-то было бы, чтобы ассоциировалось вот с вашими брендами. И, может быть, над этим стоит подумать. Ну и плюс, наверное, какой-то, ну, понятно, стилистическое какое-то придать единообразие, там, может быть, в виде этикетки хотя бы какого-то сувенирного рисунка, который был бы к этой продукции. Но то, что вы работаете именно с жителями деревни, это, наверное, правильно. Как раз можно было бы и сформировать вот эту вот маленькую небольшую линейку продукции посильной. Там, вот что мне кажется, да, там варежки, носки, там пояса, что-то еще. То, что посильно для, в том числе и в каких-то миниатюрных формах, чтобы это было мешочки, там, кисеты или еще что-то, что действительно бы отражало и тематику фестиваля. И как раз вот это такая линия, которая помогает работать с местным сообществом.
потом наверняка у вас уже сформировались и какие-то партнерские связи не просто вот на личном уровне, поскольку вы все равно все друг друга знаете, но уже и с учреждениями, другими учреждениями. Понятно, я уже точно понимаю, что это библиотека для вас, наверное, один из главных партнеров, наверняка это школа. Что там у вас еще есть? Вот с колхозом, наверное, тоже у вас какие-то отношения сформировались. И вы, вот как, кстати, вот я понимаю, может быть, чем они вам могут помочь, а вы сами понимаете, чем вы, например, помогаете колхозу? Есть у вас вот это вот, так сказать, взаимовыгодные отношения? Да, конечно, конечно. Ну что вот, я просто не представляю, вот, о чем колхоз вас может попросить, что вы можете для них сделать? Мы можем, например, для них провести мероприятие корпоративное. Профессиональный праздник к Новому году, к 8 марта, 23 февраля, приуроченные мероприятия. Угу. Вот. Понятно. Ну, это регулярно происходит, да? То есть у вас, в принципе, на постоянной основе вы знаете, вот, что в течение года вы можете предоставить колхозу. Да. Угу. Хорошо. Ну, естественно, я уже понял, что у вас хорошие партнерские отношения с усадьбой Толбабая наверняка. Я надеюсь, что и с Шарканским районным музеем тоже у вас, в общем-то, тоже установились какие-то отношения, потому что вот даже несмотря на то, что сейчас вот вы действительно, и вы можете обратиться непосредственно к нам, вот, кто у вас был, но и, в общем-то, в музее тоже профессионалы, и, конечно, они могут помочь вам в каких-то важных вещах. Вот просто еще потом, вот, додумывая, что ли, мы, честно говоря, после возвращения несколько раз уже собирались и обсуждали, чтобы нам вот, в качестве отчета вам еще предложить. И, кстати говоря, вот после вас на следующей неделе я еще был в Карамас-Пельге и тоже, в общем-то, увидел то, наверное, что и вас тоже поразило, как там Елена Петровна развернулась и какие она там создает разные еще площадки для активности. И подумалось, что, может быть, вам попробовать часть своей музейной экспозиции представить в виде интерактивного музея. То есть есть такие формы, которые представляют, особенно для удаленного, что ли, посетителя, для тех, кто не может непосредственно побывать вот на какой-то музейной площадке, хотя, вот, конечно, самый большой очевидный плюс для вас – это интерактивность, то, что можно это попробовать на вкус, почувствовать на запах, увидеть непосредственно в живом виде, но вот на мой взгляд можно попробовать каким-то образом сформировать вашу информационную политику, чтобы, может быть, в него впишется и интерактивный музей, например, рецептуры, чтобы можно было показывать рецепты сами, потому что рецепт – это ведь, по сути говоря, текст, если вы его отдельно не записали, технологию, например, да, производства, то такой оживленный текст, как рецепт, как сценарий, что ли, приготовления какого-то блюда, это уже тоже можно вкладывать в интернете и формировать какую-то такую площадку. Ну, по поводу сувенирки, я, наверное, здесь вы сами лучше знаете, смотрите, что лучше идет у ваших посетителей. Здесь просто вот единственное как-то желание, где, в чем можно задействовать потенциал местного сообщества, чтобы сувенирка создавалась именно самими жителями деревни. Надо просто подумать, как, что бы это могло быть, чтобы это выглядело и достаточно стильно, и выразительно именно с точки зрения ваших потребностей и необходимостей. Теперь другой момент – это рекламные какие-то средства, то есть как вы рекламируете то, что вы можете предлагать. Опять же, тоже я не заметил, вот изготавливаете ли какую-то полиграфическую продукцию, заказываете ли вы ее? Сами вы ее делаете или заказываете в типографии где-то? Полиграфическую продукцию мы, наверное, заказываем в основном к фестивалю только.
последнее время. Раньше заказывали много и на мероприятия, связанные с туристами, но вот пришли к такому мнению, что пустая трата получается. Не оправдывается. То есть это неоправданные расходы, да, получается? Да. Угу. Ну, может быть, действительно это так, потому что если ее использовать для рекламы, у вас явные проблемы с ее распространением, так ведь? В лучшем случае ее можно оставить, ну, на ваших площадках, да, то есть если приедут какие-то группа туристов, что-то они могут взять на память, но, наверное, проще это сувенир какой-то предложить, который, может, и какую-то прикладную имеет значение, там, ну, там ручка или варежка, вот, которую можно носить, и, ну, если на нем будет какая-то надпись, как напоминание об этом событии или об этом путешествии, это, наверное, будет лучше, чем изготовление там буклетов или визиток. Визитки, наверное, больше интересны для туроператоров, то есть для тех, кто организует поездки к вам, чтобы им можно было чем-то, ну, потом для будущих, что ли, организаций каких-то других походов. Ну, и наверное, из таких важных инструментов связи с общественностью, пиара, это, конечно, я так понимаю, для вас очень важным является событийный маркетинг. То есть, по большому счету, вот и музейная экспозиция, и фестиваль само по себе превращается в огромную такую интерактивную площадку, и по всей видимости для вас это, наверное, более важно. То есть создать какие-то событийные мероприятия, которые могли бы привлечь ваших посетителей. Вот я правильно ли понимаю, что помимо фестиваля вы, в общем-то, предлагаете еще набор таких экскурсионных поездок, ну, плюс, может быть, туристические какие-то мероприятия, как, ну, посещение там, в том числе и музея, и гостевых домов, или у вас есть еще какие-то, ну, мастер-классы, наверное, вы тоже можете, да, то есть приезжают к вам люди именно на мастер-классы и экскурсии, так? Да, да. И опять же, честно говоря, опять же не сразу, ну, у вас в Одноклассниках есть своя страничка, вы двигаетесь через Одноклассники? Через вот Одноклассники, вот там нас еще нету. То есть у вас, я видел вот сайт, по крайней мере, и через ВКонтакте, да, через сеть ВКонтакте. Да. Фейсбук, наверное, сейчас сложно в связи с последними событиями, но вы там были или нет? Мы были в Инстаграме. В Инстаграм, да, тоже еще. Но вот просто я хочу, вот когда мы вроде вас побывали, я хотел посмотреть вот эти информационную базу, которая у вас есть, что мы можем найти. Я, честно говоря, не сразу нашел ваши интерактивные программы. То есть вот те экскурсии, которые вы предлагаете. Это, по-моему, они на страничке Туризм Беги, так ли, да? Да. Как она называется? Вот, честно, вот я не знаю, надо об этом, может быть, лучше с маркетологами пообщаться, как правильно сделать, потому что у вас есть отдельная страничка, посвященная фестивалю, но там, кстати говоря, или это на сайте есть, я увидел уставные документы Центра удмуртской культуры и мероприятия Центра удмуртской культуры. У самого центра, я так понимаю, странички нет. У самого центра страничка ВКонтакте называется «БГ. Культурная столица Финно-Угорского мира». Вот, то есть она как бы так совмещенным брендом получается. То есть вот, чтобы это найти, это тоже довольно сложно получается. Вот. Когда мы говорим о музее, то это, по-моему, вот только в рамках проекта созданная группа сейчас, да, появилась? Да. Вот. И вот с этой точки зрения надо как-то понять, как вам наладить правильную коммуникацию. Потому что, еще раз говорю, я начинаю искать центр удмуртской культуры в Бегах, я его не нашел. Вижу ссылочку на страничку фестиваля, вот там что-то вываливается, говорю, еще то, что связано и с центром, и с посещением туристами, и просто с какими-то мероприятиями, которые проходят в Бегах. Надо тут немножко, мне кажется, проинвентаризировать это все и подумать, чтобы у вас все-таки было более четкое позиционирование, что ли, тех продуктов, которые вы предлагаете.
Если уж речь идет о фестивале, как, по-моему, самым известным, да, мероприятии, и Беги как культурная столица, несмотря на то, что, наверное, это старая такая страничка, но там больше всего количество подписчиков, по крайней мере, должны быть какие-то четкие ссылки на какие-то ваши сопутствующие, что ли, предложения и ну, продукты. То есть, чтобы можно было с каждой, вот если вы, скажем, вот и эти через хэштеги, может быть, или еще через что-то, если я попадаю на одну из этих страничек, чтобы было четкое понимание того, что я могу зайти и посмотреть и музей, и фестиваль, и как отдохнуть в Беги, и как приехать на какую-то экскурсионную площадку. Может быть, в данном случае не нужно их объединять на какую-то одну, что ли, страничку, а попробовать, по крайней мере, с помощью системы ссылок наладить вот эту коммуникацию, чтобы можно было, попав на одну какую-то страничку, найти там всю информацию, куда мы можем перейти и где можно еще что-то посмотреть. Вот. То есть вот то, о чем мы говорили с вами, то есть какие программы у вас были, Сурнос, сыр, например, да, вот я искал 2 дня, честно говоря. То есть это всегда найдет. Ну, да, ну понимаете, у меня Да, понимаю. Да. правильно было, а вот надо бы так сделать, чтобы человек, просто услышав слово «беги», попытался найти их ВКонтакте и нашел все сразу путем даже, может быть, перехода с одной странички на другую. А начинаешь искать, и не все это находится. Вот это вот как раз то, что касается вот налаживания нормальных отношений ну, с общественностью, с вашими аудиториями. Да, хорошо, спасибо, обязательно это сделаем. Ага, и, наверное, еще важный сюжет, который я бы хотел, вот у нас не так много времени осталось, который я бы хотел проговорить, это то, что мне кажется, вот если мы говорим о музее как проекте, да, вот и тоже я тоже скажу, что для меня было откровением узнать, уже приехав только в Беги, что оказывается музей-то уже существует лет 6 как таковой. Так ведь, да, вы о нем говорите. А мы-то ведь приехали создавать концепцию, я думаю, вообще нового какого-то, ну, нового института, новой какой-то программы, что ли. То есть, получается, нам нужно сейчас попробовать, если в этом есть заинтересованность, некую перезагрузку, что ли, вот этого проекта, чтобы музей стал восприниматься, ну, во-первых, как действительно реальный музей. Вот вы, наверное, заметили, да, о чем мы с вами говорим, потому что вот такой интерактив, который у вас есть, да, пусть у вас на примере кухни там центральных удмуртов, но мы с вами говорили, что то же самое предлагают и в Карамас-Пельге, все эти там, где там Булая, еще где-то, да, то есть, по сути, это все похоже, но ведь там это не называется музей. Соответственно, здесь нужно какое-то качественное, что ли, качественно другое содержание, более такое, понятно, более информативное, более насыщенное, более серьезное, чтобы действительно и люди, которые приезжали к вам, воспринимали это не просто как собрание предметов с этикетками, ну, о чем мы говорили, да, а действительно понимали, что они приехали в музей, и кроме того, и информационно в социальных сетях или на сайте, чтобы тоже это присутствовало, чтобы можно было это увидеть и осознать ту серьезность подхода, в том числе и с точки зрения науки, скажем, и получить полноту представления о тех интерактивных программах и мастер-классах, которые вы предлагаете. Вот, соответственно, для этого нужно, наверное, мы вам тоже в отчетной документации предложим некий такой сценарий PR-компании, который бы позиционировал в информационном пространстве именно вот музей национальной кухни. То есть что, о чем мы с вами договорились и что мы будем продвигать в дальнейшем. Ну, соответственно, то есть прописать эту целевую аудиторию, с которой мы будем работать, и команда, которая это будет делать, и какие активности мы будем предлагать, и какой мы можем получить результат. То есть это все тоже, я считаю, необходимо. И, наверное, еще одна вот сложность, которую я еще хотел сказать,
даже вот несмотря на то, что мы можем очень много запланировать, вам, наверное, сложнее работать непосредственно с аудиторией, потому что, еще раз говорю, что вы ведь не знаете, какие туристы к вам приезжают, что они ожидают, что они хотят увидеть в бегах. В данном случае мы рассчитываем на то, что у нас действительно вкусно, у нас душевно, у нас гостеприимно, и это вроде бы люди везде принимают одинаково. Единственное, что мы можем там ориентироваться на возраст, может быть, и на географию, может, откуда люди к нам приезжают. И в этом вот, наверное, сложность именно вашего музея, потому что он маленький и не такой, в общем-то, доступный, несмотря на то, что, в общем-то, доехать до вас, конечно, просто, но, тем не менее, есть некоторые проблемы, которые нужно учитывать. Это я все к тому говорю, что действительно нужно хорошенько подумать и разложить прямо по полочкам вот ту информацию о вашем музее, которая будет размещаться в интернете. Потому что не каждый может добраться, но надо дать возможность каждому это увидеть, посмотреть и захотеть приехать в Беги, вот знакомясь непосредственно со своим музеем, ну, вот на материалах музея. Вот. Мы с Артемом просто уже ходим по городу, всех приглашаем в Беги на фестиваль, там в магазинах, кафешках, и видно, что люди-то, честно говоря, не очень информированы. Я не знаю, нужна вам эта слава или не нужна, не нужна, но мы бы хотели даже вот сказать, вот вы посмотрите в интернете, чтобы у вас сложилось впечатление, вы бы захотели поехать. Кого-то пугает расстояние. Кого-то говорят, ой, так это же деревня, мы думали, там город. Но это уже такие издержки, что ли, городского образа жизни. Но, тем не менее, я считаю, что музей надо действительно продвигать как такую постоянно действующую институт, действующую организацию, которая в то же время предлагает огромные такие интерактивные программы, в том числе и целый фестиваль. То есть музей будет поддерживать интерес к фестивалю, а фестиваль будет органично встраиваться в музейную жизнь, что ли так, в активности, которые предлагает музей. Мне кажется, когда вот эту цепочку мы сможем и информационно оформить, и выстроить отношения с различными средами, группами, ну, ваших потенциальных и реальных посетителей, это будет, наверное, самым лучшим вариантом. Вот, наверное, я вот из того, что хотел сказать, наверное, все сказал. Может, у вас какие-то вопросы появились? А вот по концепции, Юрий Александрович, вы сказали, что ожидали, что ничего нету, да? Да. Может быть, я неправильно объяснила. Мы хотим сделать некую перезагрузку. Вы правильно определили. И чтобы это было как-то более современно, чтобы это было интересно, чтобы это было вкусно. Вот хочется... У нас все интуитивно. Угу. Как примерно представляем, послушав таких умных людей, которые в этом разбираются, скажем, да, мы понимаем, что мы идем почти правильно. Интуиция у нас ведет нас почти. Ключевое правильно, слово, но интуитивно просто. Да, почти, но интуитивно. Почти не считается. Вот нам нужно, чтобы это у нас было правильно. Ну, по большому счету, вы правильно идете, понимая, может быть, где-то ошибки случаются, или понимая, что хотят ваши посетители, да, ну, кто к вам приезжает, ваши гости, ваши туристы. Вот в этом смысле, конечно, все правильно. Я понимаю, что, наверное, вам нужно просто немножко сделать, пусть она будет концепция, ну, и чтобы было стратегически понятно, что вам нужно сделать еще, так ли, да, чтобы угадывать то, что хотят люди, предлагать лучшее качество и чтобы вот увеличивать вот эту отдачу, чтобы люди приезжали и готовы были приехать к вам еще не раз. Вот. В общем, давайте тогда над этим будем работать. Давайте будем работать. Спасибо вам за сотрудничество. Вам тоже спасибо за готовность нас принимать. Да. Увидимся на фестивале, я так понял, да? Артем мне сказал, что вы его уже официально пригласили, он готов ехать, посмотрим. Вас тоже приглашаем, Юрий Александрович.
Так я и без приглашения приеду. А то Артем сказал, без приглашения не приедет. Но это он не приедет, а я-то что, я ж на родину еду. Все хорошо, спасибо. Ага. Ладно, до свидания тогда, удачи вам. Молодцы. Завтра надо путать у вас. Спасибо огромное. До свидания. До свидания. Давай, до свидания.